Дальше, после того, как летом нам же запретили сначала с детьми прыгать, потом нас просто начали стараться убирать любыми известными способами. То есть, когда я только пришла, как бы меня видеть не сильно хотели, то у меня трудовую потеряли, то у меня документы какие-то потеряли, потом все-таки это все уладили. Вот. Но вопрос, что нас там видеть как бы сильно не хотели. Когда мы начали ходить к мэру просить э, лошадей для детей, он был жутко недоволен, что вообще его об этом просят. Там, ну, как бы видно было, что лучше никого не трогайте и живите своей жизнью. Вот. После этого всего э, Убрали причины, по которой нас убрали, грубо говоря. То есть я ходила на работу, я не пропускала. Убрать меня за невыход на работу невозможно. Я даже не ходила в отпуск, все. То есть мы с детьми даже проводили соревнования между собой. Дети занимали, показали там, чему они научились, пришли родители, сделали фотографии, все были счастливы, детки получили, каждый ребенок получил грамоту, получил приз. Все, деткам очень нравилось, и они были очень радостные по этому поводу. Вот. Но вопрос в другом, что мы это все проводили сами, и нам никто не помогал, никто не написал об этом в газету, не пришли никакие журналисты. То есть это все лично по нашей инициативе и только для детей. Вот. После этого нас стали очень сильно пытаться убрать. Убрали тем, что подложили диктофон в наш личный кабинет и стали просто шантажировать. Вот, после того, как я не поддалась, причем шантаж был в присутствии детей даже. Вот, после того, как я на этот шантаж не поддалась, начали как-то пытаться э, потихонечку вытолкнуть, протолкнуть, ходили на зернопродукт, носили какие-то записи. Причем они на зернопродукты носили, но ни я, ни кто другой. Ну вот я <coughs> не слышала. Подлинность их установить нереально, потому что неизвестно, что они записывали, неизвестно, кто вообще говорит как на этих записях, кто монтировал это все. То есть э, такая ситуация, что неизвестно вообще каким человеком было вообще-то. Вот. О записях, о том, что это записывалось с диктофоном, мы узнали, когда этот диктофон нашли. Вот. Это уголовное преступление, то, что мы нашли диктофон. Вот. Тоже ходили на зернопродукт, который спонсирует конюшню, вот. который помогает конюшне, помогает детям. Вот. Поливали грязью, все. Потом мне позвонил лично Валерий Иванович Колонайцев. И сказал, что давайте спокойно разделимся, будет отдельная спортивная конюшня, где дети будут заниматься спортом. И будет отдельная конюшня зернопродукта, где дети будут ездить в лес, конный патруль там. Ну, вот, вот. То есть нам предложили разделить конюшни, сделать спортивную конюшню и сделать конюшню, и чтобы была конюшня за до когда э, предложил это лично валерий иванович он сказал что он обо всем договорился с владимиром владимировичем нуой что у них там все договоренности все сошлись вот. и да мы хорошо я после этого написала заявление об увольнении вот, и осталось как бы работать на зернопродукте. Но на полную ставку у меня на зернопродукте, оказывается брать никто не собирался договоренности такой не было. Вот. а вопрос другой, что с организацией за чистой Там остались э, тренер выкладач э, должность тренера-преподавателя, который там должен заниматься с детьми. Э, у него нет ни спортивных разрядов, ни опыта верховой, э, то есть по э, нормам трудовой, трудовых кодексов должен быть, э, он у него должен быть опыт верховой езды, опыт верховой езды именно работы по верховой езде у него нету опыта занятий с лошадьми да упряжными согласно есть но спортивного никакого навыка верховой езды у него нет. работа с детьми работа преподавателем или где-то тренером тоже опыта у человека нет вот то есть просто у человека есть образование зоотехник, вот и есть навык обращения с лошадьми вот Опыт работы у есть. Вот этого человека ставят на должность преподавателя. Вот, а на должность начальника подразделения ставят его жену, которая тоже не имеет ни опыта, ни соответствующих документов. То есть получается, что детей доверяют людям, которые в этом как бы а сай... на не сами да, не да, совсем да. много понимают. Вот. Хорошо, дальше от Шухатюка Евгения Павловича использовалась ненормативная лексика в сторону детей, есть подтверждение, есть выходы на работу в нетрезвом состоянии, вот. тоже есть в присутствии детей, то есть это все. Что сейчас происходит на этой организации? После того, как мы разделились, нас просто начали уже выпихивать и с организацией зернопродукт. Вот человека, который был начальником конюшни на зернопродукте, от зернопродукта, его просто избили на улице. У меня было украдено седло. Потом, когда служба безопасности зернопродукта вплотную занялась этим вопросом, э, седло нам просто подбросили. Разбирательства по этому делу со стороны милиции никакого не было. Кто этим занимался, зачем этим занимались. Вот. Э -э -э Дальше вот это вот избиение, которое было. Э -э есть заявление в милицию, есть возбужденное уголовное дело по этому поводу. Эти люди также продолжают работать в детской организации. Я подчеркиваю, что это детская организация, и где люди просто совершают уголовные преступления. Вот. Первое уголовное преступление это подложение диктофона. Причем глава этой организации лично занималась собиранием этой всей информации, что является уголовным преступлением. Вот. Дальше кража седла ⁇ это второе уголовное преступление. Дальше третье уголовное преступление ⁇ это избиение человека. Это, я считаю, что такие люди не имеют, прав... да. не имеют никакого права просто находиться рядом с детьми и с ними работать. Вот и все. Здравствуйте. Меня зовут Приступа Валентин Петрович. Меня пригласили сюда на работу я был начальником конюшни от продукта. Пока вся вот эта ерунда продолжалась, да, кстати, мастер спорта закончил университет физической культуры и спорта именно по конному спорту. То есть имею право тренировать детей и заниматься с ними. Также до сих пор участвую в соревнованиях и тренирую еще моделевскую ольгу. Вот. Когда получилась вся ситуация это э, с чистым довкиллем, вот, э, единственное, кто пришел на помощь, это э, директор зернопродукта э, Анука Владимир Владимирович. Все э, лошади, находящиеся на конюшне и зернопродукта из зернопродукта из-за чистой довкилля, э, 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 ну, корма и все это самое, и все, что касалось там э, по какой-то помощи. Как бы он помогал, насколько мог. Что сейчас? А, по поводу лошадей, продажи лошадей. По поводу продажи лошадей. Когда мы с Олей пришли сюда на работу, то тут творились ужасные вещи. Лошадей кормили неправильно, из-за чего произошло отравление, и их начали продавать. Кого на мясо, кого там по частникам попродавали. Но самое главное, что обещали купить вместо этого других э, лошадей, чтобы занимались дети, и их не купили. Сколько мы не просили. Э, вот. Э, воровство процветало, и лошадей до сих пор нету, и говорят, что денег нету. Куда делись деньги, неизвестно. Э, значит, э, вот эти вот э, ситуации э, по поводу людей, которые работают Сейчас на чистом дактиле. Абсолютно профнепригодные. Э, пьяницы, алкоголики. Вот э, подловили меня под домом и сбили три человека. Украли у нас седло. Э, что они еще? Диктофоны эти. И самое главное, к кому мы не обращались, э, никто нас не понял. И ни со стороны милиции, и ни с какой стороны помощи не было. Э, мы пытались э, всеми любыми способами поднять, развить тут спорт, чтобы детям было где заниматься, а чтобы они не шлялись по улицам и не занимались ерундой. К нам ходило очень много детей. И из-за того, что нас сейчас уволили, дети сидят э, дома. Э, вот э, сегодня лично нас уволили. Они сейчас сидят дома и все плачут. Очень надеются, что нас вернут туда. Что еще сказать? Что вы? А за соревнования, которые проводили, что это был не международный турнир? Ага, э, когда мы пришли, нам рассказали, что Червонецкая э, сделала э, такой репортаж, что здесь проводились международные соревнования. Как он называется? Нет, да. э, турнир Турнир Дарлинга. Это турнир на самом деле, э, коммерческий турнир, который проводится просто по Украине. Э, да, там участвуют спортсмены. Но это за деньги. Он даже э, как бы к спортивным достижениям э, никакого отношения не имеет. Сейчас скаборки. То есть... Э, а, скаборд да. не должна быть. Сейчас, подождите. Это... Подождите, да. да Вальк. Ну. Ты думаешь, ты скажи, что это турнир, который просто коммерческий турнир, в котором выступают спортсмены, и э, как бы есть этапы этого турнира, есть финал этого турнира, но это в рамках Украины проводится. Это не международные соревнования. Так, ну вы там вырежете, что мне нужно. Значит, о репортаже я узнал от людей, что в Червонецкой был написан такой репортаж, что проводились здесь международные соревнования. Турнир Дарлинга на самом деле это профессиональный турнир, именно который проводится для спортсменов э, только по Украине. Достаточно. У нас к нам ходили дети, даже в плохие погодные условия, даже когда дети все равно продолжали ходить во всю вся эта обстановка, когда все долго тянулось, нас убирали, там постоянно все эти скандалы. Дети все равно приходили на конюшню. Я хочу поблагодарить за поддержку всех тех детей, которые у меня занимались. Их родителей, самое главное, которые оставили свои подписи, которые обращались к мэру. И, конечно, мы бы хотели развивать конный спорт в городе Ладыжины, чтобы все это, чтобы наши дети, которые уже достигли какого-то определенного результата, развивались дальше. И на ну, вот этом их жизнь в спорте не закончилась, а они могли бы выезжать на соревнования и просто показывать город Ладыжин на всю Украину. Так как я мастер спорта, сам видел победы, участвовал во всесоюзных соревнованиях, был в сборной Украины, хотелось бы очень сильно развивать этот спорт, и чтобы наши дети ладыженские достигли больших результатов уровня Европы, может быть, даже мира. Но надо к этому прилагать усилия, а не так относиться, как к этому относятся вот, организация за чисто духе.